И вы мне говорите, что простые улитки, они милашки? Что это добрая слизь? Смотрите. Это морковка. В морковке дырка. А это улитка. Улитка. Добрая ваша любимая слизь, которая делает прекрасные, замечательные дырки в морковках. Посмотрите, какую дырку эта тварь выгрызла. Чем она грызет вообще? Откуда у нее зубы вылезли там? Смотрите, что она творит. Дырка с палец. Я сейчас посажу эту тварь снова жрать. Милая улиточка. Откуда у этой слизи еще есть зубы вообще? Там внутри у нее есть зубило. Такие дырки вырезать. Я порой морковку чищу на суп. Ножом не могу ее почистить. Ножом. А эта тварь, улитка, почистила ее своей слизью. Смотрите, какие она дырки вырезает. Посмотрите. Жесть. Просто жесть. И смотрит своим глазом. Зубами своими пилит, а глазом смотрит на меня. Что я тут делаю? Буду ли я мешать ей? Вылезла, смотрите. Лупает своими глазами. Почему я ей мешаю продолжать грызть морковку? Вы просто посмотрите, какие она дыры делает. Это улитка. Вот это безобидная слизь. С панцирем и с рогами, которые вы в детстве трогали вот так, как сейчас я трону. И она их заворачивает. Смотрите. Пэм. А другим смотрит, а потом вытаскивает снова свой глаз.